Анатолий Иванович ваш комментарий сегодняшнего дня. Ну, то, что касается игры, мы и были уверены, что игра будет такая достаточно тяжелая, с множеством количества единозорств. Команда Александрии очень неуступчивая, очень опытная. Есть лидеры команды и... Все получилось достаточно эмоционально и, будем говорить так, не, не по нашему сценарию, особенно концовка игры, но тем не менее мы надеялись, что у нас созидательные действия в атаке все-таки будут более слаженными и совершенными, чем то, что было, особенно в первом тайме. Да и во втором тоже у нас получилось ряд только несколько атак, которые можно назвать созидательными действиями. А так, в основном, и с нашей, и с их стороны были единоборство, борьба и оборона своих ворот. К сожалению, в конце мы не смогли сохранить холодную голову. Даже опытные игроки допустили ряд оплошностей, в том числе и на последнем рубеже, и получили то, что получили. Поэтому я считаю, что, наверное, мы не наработали на победу, и в этом есть, конечно, и львиная доля моих ошибок. Скажите, Анатолий Иванович, после первого тайма, вот ваш коллега сказал, что в первом тайме они выглядели лучше. Как вы считаете, замены, которые вы произвели, они усилили игру команды во втором тайме и привели к вот этому заметному Ну, если говорить о заменах, у нас удалили двух людей, которые вышли на замену. Я не ошибаюсь, правильно? Значит, уже, наверное, есть составляющие ошибки тренерской и составляющие ошибки тех игроков, которые вышли. А то, что мы выглядели лучше, если Шаран говорит так, может быть, ему виднее, но я крайне недоволен. Вообще у нас не получилось ничего созидательного в первом тайме. А те, может быть, крохи возможностей, которые были, они не позволяли реализовать атаки, забитый мяч, поэтому имеем то, что имеем. На сегодняшний день мне тоже не так просто оценить это все, надо просмотреть игру, дать какие-то рекомендации игрокам на будущее и совершенствовать не наши взаимодействия на поле в атакующей фазе. Хотя и в линии обороны я сразу, может быть, много говорю, но в линии обороны у нас сегодня было очень много недопустимых ошибок. Со стороны как и центральных защитников, так и со стороны одного фланга. Простите, если я вас правильно понял, Анатолий Иванович, то если бы зирка одержала победу, то вы считаете, что команда сегодня не наиграла на эту победу? А? Она, она ее не заслужила. Спасибо вам. У меня вопрос был. Я по по У меня вопрос простой. Вот вам как тренеру тяжело ли все-таки играть на чужих полях, имеется в виду. Оно вроде ваше, а Головковское. Здесь тоже вы домашняя игра, а поле чужое сказывается да, на психологии игроков, на вашей. Как это? Ну, Во-первых, первое, что хочется сказать, это поблагодарить президента двух команд, которые базируются в Александрии и за то, что он предоставлял нам поле для нас, Голокевское поле в любом случае. Считается гостеприимным, мы чувствовали себя как дома. А то, что касается этой последней игры... Вы знаете, философия футбола такова, что если думать, на чьих полях играешь, главное, чтобы оно было идеально для футбола, для того, чтобы футболисты могли показывать свое мастерство. А вы знаете, мне во время игры было не просто, но все-таки отвлеченное внимание услышало, насколько поддерживали друг друга болельщики с двух сторон, поддерживали независимость Украины. Поэтому эта атмосфера, эта аура, которая сегодня была, она была настоящей домашней для нас. И еще раз повторяю, благодарю соседей за понимание и гостеприимство. Анатолий Иванович, вам не представьтесь скажи председателе. Скажите, пожалуйста, что теоретично команда готова до премьеры, и судя по тому, что у вас так швидкими темпами йде и інфраструктура спортивна будується. І якщо Стар відмовиться, Олександрія відмовиться, Полтава не дотягне, Кирова Зараз все в нашем Я с удовольствием пойду в премьер-лигу, но никто не зовет. То, что касается э, инфраструктуры, спортивного критерия, команды э, футбольного клуба Зирка. Э, мы, наверное, еще не сможем туда войти, для того, чтобы э, там быть достойными оппонентами тем командам, которые там есть. Для этого нам нужно еще много и достаточно много поработать. Если кто-то там будет отказываться или не отказываться, у нас есть руководитель, президент клуба, руководство клуба, они принимают окончательное решение, если будет не спортивный принцип, принят для того, чтобы команда переходила выше, повышалась в классе.